Аль-Рахик плюс дубайский. Очень известное средство, наверное, все его знают. Против кашля и астмы. Такой вот стекляшка. Полностью русская инструкция, там есть полностью все. Когда, как, что употреблять. Но опять же тут в составе что у нас? Черный тмин, ментоловое масло, эвкалипт, кунжут, анис и ромашка. Постоянно в рационе должно быть, чтобы здоровье было, как эти блоки